Сама подія сумна сталася позавчора. Якраз це бєць штурмової роти нашого добровольчого українського корпусу. Це наш друг сівер. А Нам випала честь зустріти тіло побратима на блокпосту. І, зрештою, звісно, ми прощаємося, нам дуже гірко прощатись з кожним. І дуже сподіваємося, що слава про цих героїв, про цих щастю. Витримавши своє життя і призначення воїнів, що воно не буде в жодному випадку намарне. уявляєте, як виглядає ікона святому Юрію, коли він поп'єв, забиває скончище, і сьогодні і, і сьогодні так само. З'явилося цмочеще, яке забирає від нас людей, але ж е, наша віра і небесне воїнство, Я вірю, що нам допоможе. То люди невірні, вони бо в бога не вірили. А віри... Смочище у лютые, да змеище, у лютые, да змеище. Аккуратно, садок ровно, 2-я. Вам показать? Я вам могу показать одну вещь всем. Подвинься, пожалуйста. А. Донецкая ли? область, Тельмановский район, 22 число. Второе день рождения. Второе Жилеты день рождения. рождения. Вот мой бронежилет. Пальчик сюда, видишь? Вытяните. А второй пластин. Что это было? Это град. Ничего Наша... да. хорошего. Пятый класс. Да, пятый. Пятый ну, да, класс отшив народный. Сработало. Да. Сереж, почту возьми, положи на стол. А как они его Для наших Нет? девчат. Да. Сережа, потом почитаешь, Сережа. Пишка. А Сережа, она молодой молодая. <laughs> 19 лет, Пят? боец, елки-палки. С днем рождения. Спасибо, видите, нагрузили меня, что не было. Спасибо, ребят. Спасибо. Вам спасибо. спасибо огромное, да. все, всего доброго. Было все классно. До свидания. Это да. Там идут бои. Вот. вот так вот в этих недостроенных стенах мы живем. Как-то выживаем, ставим буржуйки, греемся. Благодаря все тем же волонтерам. Макароны, продукты питания. Это все благодаря вот этим людям, которые, дай им Бог здоровья, счастья в личной жизни, им и их семьям, детям, э, за то, что поддерживают нашу украинскую армию. Мы здесь собираем полностью все, а потом отсюда э, основная часть продуктов, теплых вещей уходит на передовую ребятам. Скажи всем своим подружкам, друзьям, всем скажи. Пишите нам, пишите, мы обязательно ответим. Вы нас не забывайте, и мы вас тоже никогда в жизни не забудем и не предадим. Вот и слова благодарности сейчас передают все солдаты, что есть такие детки, которые нас поддерживают. Спасибо вам огромное. Отже, насправді це тема особливий день, коли люди їдуть допомагати іншим людям, і зараз студія автор відео. Вадим Добрий, Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, ви вперше поїхали, чи це регулярно ви їздите до в даному випадку та ми були. Я лично був перший раз в зоні. АТО. то так, що поїхали ми туди з грішей мустангом. З а це з тим самим мустангом, що да, в Москве. Да, да. покрасил звезду. Да, то есть мы с ним uh -huh. были знакомы уже на этот момент и решили, так сказать, объединить усилия, поехать, отвести немного гуманитарной помощи. А какая мотивация? Как это трапилось? Вот вы э, працюете и потом вам раптом... Э, что отбывается? А, ну, на самом деле, если начать чуть раньше, почему вот что меня мотивирует да, заниматься этим? Получилось так, ну, я занимаюсь творчеством, я пишу рэп. У меня есть какой-то слушатель, который в какой-то момент мне писал, о, там, хорошие песни, да, классные треки. А потом мне люди начали писать, что вот мы там находимся в таком-то, таком-то, там, такой-то блокпост, такое-то расположение. Вот мы слушаем твою музыку, там, спасибо, что ты делаешь. Оно там мотивирует, вдохновляет. Ну и как-то оно чем больше стало появляться, тем я уже понимал, что тоже как-то, ну, не могу я находиться в стороне, то, что там, ну, мой слушатель это парень, которому 19-20 лет, и, ну, ситуация то, что он сейчас сидит на каком-то блокпосту, не совсем как бы правильно, и то, что мы ну, минимально мы могли для них сделать, это вот собрать какую-то сумму денег, купить, узнав, предварительно, что им нужно, чего им не хватает, и отвезти. А сначала мы передавали какую-то помощь через склады добровольцев, то есть мы на склад Ультрас отвозили. Сначала, ну і потім після после знакомства з Гріш у нас появилась возможность можливість поїхати лично і ми вирішили отвести. Як ви туди доїхали? Чи все було гаразд? Да, мы поїхали. Нам допомагав поездке благотворительный фонд сестри перемоги, за що mm -hmm. ми очень благодарны. То есть у них вже був какой то спланированный маршрут, і ми поїхали з ними по прихняємо маршруту. У нас каких-то там происшествий супер по дороге, в принципі, не було. Ми спокойно. спокійно. На чому вы доехали? Ми їхали чотирьома машинами, получається угу. в сумі. По дороге к нам, еще присоединились музыканты з музиканти з групи Твінта. І отакої вот компанії ми поїхали туди. На відео можна побачити, що людина розповідає там, тримає бронежилет. Розкажи цю історію. А, история, это вот одно из первых, что нам рассказали, когда мы приехали, это мы были в расположении у ребят 72-й бригады, и они нам показали этот бронежилет. Ну, Просто, чтобы иллюстрировать, вот, как происходит их быт. Но с этим бронежилетом символичный момент, то, что этот бронежилет подаренный людьми. То есть, тоже ему до этого привезли волонтеры. У него, когда он был там, уже не было даже своего ну, бронежилета. И, в принципе, то есть, если бы точно так же, как мы, не приехали бы какие-то люди и не привезли бы ну, было бронежилета. Теоретически, да, потому что на видео видно там несколько отверстий, это осколки от града и, ну, не, не, неизвестно, что было бы. А вот у меня, а, так, на питание, риторичное, мало ли, сколько-то, не Добровольчий рух, волонтерський рух. Українська армія була ну, в Занепаді, і всі допомагали, оскільки держава не могла на той час нічим допомогти. Але вже в нас минуло півроку. І я так розумію, що лише завдяки так... звичайним людям, волонтерам, які продовжують вести харчі, бронежилети. Українська армія, по суті, там. Чи там, якась... там змінилася ситуація? Держава, щось я розумію, сильно не змінилася. Там, де були ми, там, де був я, ми були на тренувачній базі Дуб, були в розположенні ребят. В принципі, вся говорили... говорят Одно и то же, что спасибо вам. Показывай там макароны, если бы вы не привезли, их бы не было. Показывай тот же там кто-то бронежилет, тактические очки, перчатки, то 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 есть, таких -то, таких допомогу заходу, э, вид державы, эти все миллиарды гривен, к в. Вони... Ну, я не видел там миллиардов гривен, потому что условия там в принципе нечеловеческие. То есть, когда ты у солдат спрашиваешь, что тебе в следующий раз помочь. В принципе, все говорят: да у нас все есть, ничего не надо. Ну, ты видишь своими глазами, что это они живут в недостроенном здании, где нет никаких условий для нормальной жизни. В принципе, у них там, ну, у кого-то есть зубная щетка, у кого-то может не быть, у кого-то могут быть теплые перчатки, у кого-то теплых перчаток может не быть. А как настрой взагалі? Настрой боевой. И вот это то, что вот людям, если можно так выразиться, на гражданке стоило бы поучиться, это вот, я вот захожу в интернет, все пропало, все плохо, насливают. И я приезжаю туда, там люди улыбаются, там люди шутят, там люди рассказывают какие-то истории, спрашивают, как дела у тебя, и это ну, вдохновляет на самом деле и мотивирует. Тоже ну, не сдаваться тут и продолжать что-то делать. А вот ты впервые там был на сходе, что вразило? Что ты мог бы вот, рассказать и поделиться чем? Ну, вот один из таких сильных первых моментов, который меня поразил, то есть ну, то, что я до этого знал нет, нет, вот было в фильмах из книг. Я представлял все равно такую то там разруху, ужасы. А мы, везде, где мы были, все в детских рисунках, каких-то детских фенечках, браслетиках. То есть, ну, понятно, что этих людей вдохновляют, мотивируют. Если бы они там не хотели бы, они не завешивали бы себе стены, они не хранили бы их на грудных карманчиках, эти письма от неизвестных им людей, которые они там в четыре раза сворачивают, ложат в пакетики, чтобы они не порвались, не промокли, по 10 раз перечитывают и знают там на память их. Они звонят этим людям, которые присылают им эти письма. И вот это мне было, ну, я думал, что там Не знаю, по-другому немного все. Потому что я думал, что там какой-то алкоголизм сплошной, я не знаю, что люди там сидят, проклинают власть, проклинают всех нас, почему я должен тут сидеть. А Они нет. Все, они каждый понимают, зачем он там, и он понимает, для чего он там. Благодаря всем этим тоже там рисункам и помощи отсюда. Чипланует ще видвидатый. Да, конечно. Вот сейчас как раз э, мы занимаемся, так сказать, этим вопросом. Дякую дуже за те, що надіслали до нас відео. Ми тепер це відео змогли побачити велика кількість людей. Дякую за те, що Спасибо. взагалі прийшли до нас. Супер. Всі добро.